Есть места в России, куда летом нельзя выйти на улицу без накомарника. Не из-за медведей, не из-за гадюк, из-за существа размером 2 мм. В некоторых районах Сибири и Севера в разгар сезона скотоводы теряют животных не единицами, стадами. Лошади, коровы, олени задыхаются. Не метафора, буквально задыхаются. Мошка забивается в ноздри, в уши, под веки. Животное не может дышать и погибает. 2 миллиметра из стада. Я, честно говоря, не сразу понял, насколько это серьезно. Думал, мошка, кусается, неприятно. Начал разбираться и не мог остановиться несколько дней. Мошка — это не одно существо. Это семейство мошек Симулеидея, больше 2000 видов по всему миру. Они есть везде, где есть быстрые чистые реки. В Антарктиде нет, в пустыне нет. Везде остальное есть. От тундры до тропиков, от Сибири до Амазонки, от Шотландского Нагорья до джунглей Камеруна. В России чаще всего говорят «мошка» или «мошкара» и имеет в виду именно их. Мелкие, черные или серые, почти невидимые поодиночке. Но поодиночке они не летают. Мошка летает тучами. И вот тучи из миллиона особей — это уже другой разговор. Укус мошки не похож на укус комара. Комар прокалывает кожу и сосет. Мошка режет. Она буквально вырезает крошечный кусочек кожи и лакает выступившую кровь. Именно поэтому после мошки остаются не точки, остаются ранки. Краснота, отек, зуд, который держится несколько дней. У людей с чувствительной кожей – волдыри, у детей – температура. И это в России, где мошка просто кусается. В Африке та же история заканчивается слепотой. Онхоцеркоз – речная слепота. Болезнь, которую переносит мошка рода Симулиум. Личинки паразитического червя попадают в кровь при укусе, мигрируют в кожу и глаза и за годы медленно разрушают зрение. До 20 миллионов человек поражены этой болезнью. Около миллиона из них потеряли зрение полностью. Целые деревни в бассейне реки Вольта в Западной Африке были брошены. Люди уходили с плодородных речных долин, потому что оставаться рядом с рекой означало ослепнуть. 2 миллиметра. 20 миллионов человек. И это одна болезнь, один регион, один вид из 2000. Но прежде чем говорить о том, что мошка делает с нами, давайте разберемся, что она вообще такое. Потому что ее жизнь — это отдельная, совершенно невероятная история, которая начинается не в воздухе, а под водой. Мошка начинает жизнь в воде. Не в стоячей, только в проточной. Только в быстрой, хорошо насыщенной кислородом реке. Чем чище вода, тем лучше. Это важно. Запомните этот парадокс. Мы к нему вернемся. Самка откладывает яйца прямо на поверхность воды или на камне у кромки. Сотни яиц за один раз. Яйца опускаются на дно, прикрепляются к камням, корягам, водным растениям. Течение здесь не враг, а союзник. Личинка мошки – один из немногих организмов, который специально выбирает место с сильным током воды. Личинка прикрепляется к камню с помощью крючков на заднем конце тела и шелковой нити, которую сама же производит. Держится. Течение бьет, а она держится. И в этом потоке фильтрует. 2 веерообразных выроста по бокам головы, похожих на маленькие ладони, раскрываются навстречу течению и улавливают все, что несет вода. Бактерии, водоросли, органические частицы. Личинка не охотится. Она просто открывает руки, и река сама приносит еду. Это не примитивный план. Это высочайшая эффективность. Никакой энергии на поиск пищи, никакого риска. Сиди, держись, фильтруй. Недели. Потом окукливание. Личинка строит вокруг себя кокон из шелка прямо под водой, прямо в потоке. Внутри кокона идет трансформация. За 1-3 недели из водного фильтра получается летающее насекомое. Когда куколка готова, она всплывает. Не просто всплывает. Внутри коконообразной оболочки скапливается пузырек воздуха, и взрослая мошка буквально выстреливает на поверхность. Она уже взрослая в момент контакта с воздухом. Секунды, и она в небе.
Никакого переходного периода, никакой сушки крыльев на берегу, сразу полет. Взрослая мошка живет от нескольких дней до нескольких недель. Срок короткий, задача одна – размножиться. Самцы питаются нектаром и не кусаются вообще. Никогда. Кусают только самки, и только потому, что кровь нужна для созревания яиц. Это не агрессия. Это репродуктивная необходимость. Самка ищет теплое живое тело по запаху углекислого газа, по теплу, по влажности. Она чувствует выдох человека или животного с расстояния в несколько десятков метров. Находит, режет, пьет. И улетает откладывать яйца туда, к реке, к быстрой воде, камням. Круг замкнулся. Вода, воздух, вода. От личинки до личинки несколько недель. За одно лето несколько поколений. Вот почему мошки так много. Вот почему она появляется не постепенно, а вдруг, тучей, сразу, в один день. И вот тут начинается самое интересное. Потому что то, как мошка атакует, это не хаос, это система. Мошка не нападает равномерно. У нее есть часы пик, есть погода, при которой она активна, есть места, которые она выбирает, и есть места, куда она почти не летит. Пик активности – утро и вечер. В полдень, в жару, мошки значительно меньше. Сильный ветер разгоняет тучу. Отдельная особь слишком легкая, чтобы лететь против потока. Дождь – тоже затишье. Но стоит наступить тихому теплому вечеру с влажным воздухом в конце мая или июня, и она здесь, везде. Мошка летит на запах. Углекислый газ – главный ориентир. Чем больше существо дышит, тем сильнее сигнал. Крупный скот – идеальная мишень. Корова выдыхает в десятки раз больше углекислого газа, чем человек. Табун лошадей – это маяк, который мошка чувствует издалека. Именно поэтому удар по стаду бывает таким внезапным и таким массовым. Но дело не только в запахе. Мошка реагирует на темные цвета. Темная шерсть, темная одежда – она атакует их интенсивнее. Предположительно, темный силуэт на светлом фоне неба – эволюционный сигнал – крупное теплокровное существо. Пастухи в Сибири знают, светлая рубашка – не прихоть, это защита. Атакует мошка прежде всего открытые места. Граница волосяного покрова за ушами, на висках, на затылке, у основания шеи. У животных ноздри, уши, веки, пах. Именно там кожа тонкая, кровеносные сосуды близко к поверхности, и именно туда мошка стремится в первую очередь. Когда мошки много, она не просто кусает, она забивается в ноздри, в уши, под веки. Животное не может ни стоять спокойно, ни есть, ни дышать нормально. Оно мечется, бьется, отказывается от пастбища. Это называется мошкара. Состояние, когда насекомых настолько много, что они физически мешают дышать. В тяжелых случаях животное погибает. Причин несколько. Первая – асфиксия. Мошка буквально перекрывает дыхательные пути. Вторая – токсический шок от огромного количества укусов одновременно. Слюна мошки содержит антикоагулянты и вазодилататоры, которые при массовом поступлении в кровь вызывают тяжелую реакцию. Третье – стресс и истощение. Животное несколько суток не ест, не спит, непрерывно движется, пытаясь спастись, и просто падает. В Якутии, в Бурятии, в Ханты-Мансийском округе гибель оленей и лошадей от мошки – не редкость, а сезонный риск, который скотоводы закладывают в расчеты. Есть годы, когда потери исчисляются сотнями голов в одном хозяйстве. 2 миллиметра. Сотни голов скота. Один сезон. И все-таки мошка – это не только потери, потому что у этой истории есть другая сторона, о которой почти никто не говорит. Та самая, которую я упоминал в начале. Парадокс чистой воды. Личинка мошки живет только в чистой воде. Это не случайность и неудобная деталь. Это биологический факт с огромными последствиями. Симулииды – один из главных биоиндикаторов речных экосистем. Есть мошка в реке, значит вода насыщена кислородом.
Органических загрязнений мало, экосистема здорова. Нет мошки – что-то не так. Сброс сточных вод выше по течению, промышленное загрязнение, заиление дна. Ученые используют личинок мошки как живой тест качества воды. Дешевле и точнее любого химического анализа. Но это только начало ее экологической роли. Личинки фильтруют воду непрерывно. Каждая особь прогоняет через свои веера несколько литров воды в сутки. Учитывая, что личинок в быстрой реке могут быть тысячи на квадратный метр дна, это колоссальный объем. Органические частицы, бактерии, мертвые водоросли – все это улавливается и перерабатывается. Река становится чище. Не потому, что мошка хочет помочь, просто потому, что она ест. Но результат реальный и измеримый. Дальше. Личинки – еда. Рыба прежде всего. Форель, хариус, ленок – рыбы быстрых чистых рек. В сезон питается личинками мошки в огромных количествах. Это основа пищевого рациона многих промысловых видов. Убери личинок, и рыбные запасы рек начнут падать. Не сразу, постепенно, но неизбежно. Взрослые мошки – еда для птиц. Стрижи, ласточки, мухоловки, трясогузки охотятся на них в воздухе. В период лета мошки-птицы жируют, накапливают энергию для гнездования и выкармливания птенцов. Уберите мошку из уравнения, и этот всплеск энергии исчезает в самый критичный момент птичьего года. Взрослые самцы мошки питаются нектаром. Они опылители. Не такие эффективные, как пчелы, но в высокогорьях и в тундре, где пчел мало, мошка становится одним из главных переносчиков пыльцы. Некоторые растения в арктических и субарктических зонах опыляются практически исключительно двукрылыми – мошками и комарами. Есть еще один игрок в этой цепочке – медведь. В период нереста лосося медведи выходят к рекам, но и вне нереста они активно кормятся у воды, в том числе слизывая личинок насекомых с камней. Это не основной, но реальный источник белка в определенные периоды года. Мошка стоит в самом основании целого блока пищевых связей. Река, личинка, рыба, медведь, орел, человек. Река, личинка, взрослое насекомое, птица. Река, взрослый самец, цветок, плод. Убери мошку, и несколько нитей этой сети рвутся одновременно. Это и есть парадокс. Существо, которое делает жизнь невыносимой для людей и убивает скот, одновременно держит в равновесии экосистемы рек, без которых не было бы ни рыбы, ни птиц, ни тех самых лугов, где этот скот пасется. Природа не делит своих участников на полезных и вредных. Она просто строит связи. А мошка – один из самых незаметных и один из самых прочных узлов в этой конструкции. Но это экология. А есть еще история. И история мошки с человеком – отдельная глава, в которой находится место и героизму, и трагедии, и одной из самых масштабных санитарных операций XX века. История мошки с человеком не абстракция. Это конкретные войны, конкретные деревни и конкретные смерти. Западная Африка, бассейн реки Вольта, середина XX века. Здесь, вдоль самых плодородных речных долин, почти никто не живет. Земля богатая, вода рядом. Но деревни стоят на холмах, вдали от берегов. Причина одна. Мошка рода Симулиум дамносум. Она переносит паразитического червя Onchocerca volvulus. Червь попадает в кровь при укусе, расселяется под кожей и в глазах. Иммунная реакция на гибель паразитов постепенно разрушает сетчатку. Человек слепнет. Медленно, за годы, но необратимо. Речная слепота, онхоцеркоз. К 1970 годам в Западной Африке поражены около 20 миллионов человек. Миллион из них уже не видит. В некоторых деревнях слепые составляют треть взрослого населения. Детей водят за руку старики, которые сами почти ничего не различают. В 1974 году ВОЗ запустила программу OCP – Onchocerciasis Control Program. 20 лет, 11 стран. Авиационное опрыскивание рек, личинок мошки уничтожали инсектицидами прямо в воде, по всему руслу.
Операция охватила территорию размером с Западную Европу. Параллельно разработали препарат ивермектин. Он убивает личинок червя внутри человека и останавливает прогрессирование болезни. Результат. К 1990-м передача болезни в зоне программы практически прекратилась. Более 600 тысяч случаев слепоты предотвращено. 18 миллионов детей, рожденных в зоне программы, выросли без риска заражения. Речные долины, брошенные на поколения, начали заново заселяться. Это одна из самых успешных санитарных программ в истории человечества. И в центре ее 2-миллиметровая мошка. В России своя история. Не слепота, но страх и экономика. Сибирь, Дальний Восток, Якутия. Здесь мошку воспринимают как природное явление, как паводок или метель, что-то, с чем нужно просто уметь жить. Старожилы рассказывают, в иные годы мошка стояла стеной, буквально стеной, плотным облаком, в котором темнело в ясный день. Геологи, нефтяники, строители, работавшие в Сибири в советские годы, описывают мошку как один из главных факторов, определявших темп и стоимость работ. Не морозы, не бездорожье. Мошка. Люди не могли нормально работать. Техника перегревалась из-за забитых насекомыми вентиляционных решеток. Это не фольклор. Это документально подтвержденный экономический фактор освоения Севера. Человек пытался бороться с мошкой давно, и история этой борьбы – отдельный урок о том, как легко сломать то, чего не понимаешь. Первый массовый инсектицид против мошки – ДДТ. После Второй мировой его применяли повсеместно – в Африке, в Канаде, в СССР. Распыляли с самолетов над реками, личинки гибли, мошки становилось меньше. Победа, казалось бы. Но вместе с личинками мошки гибло все остальное. Личинки других насекомых, мелкие ракообразные, зоопланктон. Рыба, которая всем этим питалась, оставалась без еды или сама накапливала ДДТ в тканях. Птицы, евшие рыбу, получали дозу выше. Хищники на вершине цепи – еще выше. Биоаккумуляция. Популяции хищных птиц рухнули по всему миру, не только там, где шла борьба с мошкой. К 1970-м стало ясно – ДДТ – катастрофа. Его запретили в большинстве стран. Программа OCP в Африке перешла на более избирательные препараты, те, что действовали только на личинок двукрылых и не затрагивали другие организмы. Это потребовало огромной научной работы. Найти вещество, которое убивает конкретный вид на конкретной стадии и не делает больше ничего. Сегодня один из самых эффективных биологических методов борьбы с мошкой – бактерия Bacillus thuringiensis israelensis, BTI. Она вырабатывает токсин, который убивает личинок двукрылых насекомых, комаров и мошек, и не действует на рыбу, птиц, млекопитающих, других насекомых. Ее вносят прямо в реку. Течение разносит по руслу. Личинки гибнут, не успев окуклиться. Это не стопроцентное решение. Но это точечный удар, а не ковровая бомбардировка. Разница принципиальная. В быту арсенал проще. Репелленты с ДЭТа, накомарники, светлая одежда с длинными рукавами, дымокур. Самый древний метод, которому 1000 лет. Олени в тундре сами идут к дыму или к продуваемым возвышенностям. Инстинкт. Коренные народы Севера строили жилища с учетом роза ветров, чтобы дым от очага постоянно отгонял насекомых. Победить мошку нельзя. Это неправильная постановка задачи. Можно научиться жить рядом, как жили 1000 лет до нас. Или попытаться уничтожить и потерять реки. Выбор, в общем-то, очевидный. Но его делали неправильно достаточно долго, чтобы это запомнить. Народы, жившие рядом с мошкой тысячелетиями, не просто терпели ее. Они встраивали ее в свою картину мира. У эвенков, якутов, хантов мошка – часть сезонного календаря. Ни враг, ни бедствие, ориентир. Появилась мошка, значит, реки прогрелись, рыба пошла на нерест, пора двигать стада на летние пастбища. Исчезла? Осень близко, готовь зимовье. Живой календарь точнее любого прогноза. У ненцев есть практика, которую сложно назвать иначе как «мудрой». В период мошки оленей не гонят по открытой тундре.
Их ведут к берегу моря или на продуваемые возвышенности. Стадо само знает, куда идти. Пастух просто не мешает. Это не пассивность. Это накопленное за поколение понимание того, как животное справляется само, если ему не мешать. Шаманские практики некоторых сибирских народов включали обряды, связанные с укрощением мошки. Задобрить духов реки, чтобы год был легче. Рационального смысла ноль, но смысл психологически огромный. Ритуал давал ощущение контроля там, где контроля не было. Людям это было нужно тогда. Честно говоря, нужно и сейчас. Есть и совсем неожиданный культурный след мошки. В Шотландии, страна вересковых пустошей, туманов и замков, мошка стала национальной проблемой с туристическим измерением. Шотландская мошка Culicoides impunctatus, строго говоря, не симулииды, а мокрец, но в обиходе ее называют именно мошкой и ненавидят с не меньшим пылом. Туристические путеводители по Шотландии содержат отдельные разделы о мошке. Серьезно. Лучшее время для посещения Хайлендс с учетом сезона мошки. Карты, где ее больше, где меньше. Рекомендуемые репелленты. Существо размером меньше миллиметра влияет на туристические потоки страны и обсуждается в парламентских комитетах. В Канаде, в провинции Квебек, есть городок, который раз в год проводит фестиваль мошки – La Fête des Mouches Noires. Не против нее, в ее честь. Костюмы, еда, конкурсы. Логика простая. Если не можешь победить, возглавь. Это, пожалуй, самый честный ответ на вопрос, как жить рядом с мошкой. Не отрицать, не уничтожать. Принять как часть пейзажа и найти в этом что-то человеческое. Но у мошки есть еще одна история, которую я почти не встречал в популярных текстах. Научная. О том, что происходит с мошкой прямо сейчас и что это значит для всех нас. Климат меняется. И мошка меняется вместе с ним, быстрее, чем мы успеваем это осознать. Ареал мошки сдвигается на север. Виды, которые раньше не заходили выше определенных широт, фиксируются все дальше от привычных границ. В Скандинавии энтомологи отмечают виды, которых здесь не было 30 лет назад. В Канаде сезон лета удлиняется. Начинается раньше, заканчивается позже. Зимы мягче, личинки выживают в большем числе, популяция весной стартует с более высокой отметки. Это не просто мошки стало больше, это смещение переносчиков болезней. Онхоцеркоз сейчас сосредоточен в тропиках, но векторные виды мошки, те, что способны переносить паразита, существуют и в умеренном климате. При потеплении на 2-3 градуса зона, где паразит способен завершить цикл развития внутри мошки, расширяется. Это не прогноз катастрофы, это фактор риска, который эпидемиологи отслеживают уже сейчас. Параллельно другая проблема. Реки становятся чище. Казалось бы, хорошая новость, но для мошки чистая река – идеальная среда. В Европе, где в 1970-е и 80-е годы промышленное загрязнение рек достигло пика, мошки было меньше. Вода была слишком грязной для личинок. С тех пор экологические стандарты выросли, реки восстановились, и мошка вернулась. В Германии, Австрии, Венгрии вдоль Дуная и его притоков фиксируют вспышки численности мошки, которых не было несколько десятилетий. Местные жители жалуются. Ученый объясняет. Это признак того, что реки стали здоровее. Парадокс, о котором я говорил в самом начале, работает в обе стороны. Грязная вода – меньше мошки. Чистая вода – больше мошки. Хочешь жить без мошки – загрязни реки. Хочешь здоровые реки – живи с мошкой. Выбор при таком формулировании очевиден. Есть еще один научный угол, который меня остановил, когда я на него наткнулся. Мошка и углеродный цикл. Личинки, перерабатывая органику в реках, участвуют в минерализации углерода, переводят его из органической формы в неорганическую, которая либо уходит с водой, либо захватывается другими организмами. Масштаб этого процесса в крупных речных системах – Оби, Лены, Амазонки, Конго – ученые только начинают оценивать. Но уже ясно – это не 0. 2 миллиметра. Углеродный цикл планеты. Связь не очевидная, но реальная.
И вот здесь я хочу задать вопрос. Вы когда-нибудь думали о мошке как о чем-то большем, чем просто летний раздражитель? Напишите в комментариях. Мне правда интересно, с каким образом этого существа вы жили до этого видео. Есть кое-что, о чем почти не говорят, когда речь заходит о мошке. Ее размер. 2 миллиметра – это не просто маленький. Это граница видимости. Поодиночке мошку почти невозможно заметить невооруженным глазом в движении. Ты не видишь ее, ты чувствуешь результат. Жжение, зуд, капля крови на коже, и только потом понимаешь, что произошло. Именно этот разрыв между масштабом существа и масштабом его последствий делает мошку такой психологически тяжелой. Комара видно, от него можно отмахнуться, поймать, убить и получить маленькую победу. Мошка лишает этого. Ты не воюешь с конкретным противником, ты воюешь с облаком, с воздухом. Это изматывает иначе. Полярники и геологи, работавшие на севере, описывают мошку как психологический фактор номер 1. Ни холод, ни изоляция, ни темнота – мошка. Она не дает сосредоточиться. Непрерывный зуд, непрерывное движение вокруг лица, невозможность просто стоять и думать. Люди становились раздражительными, конфликтными, теряли сон. В экспедиционных отчетах советского времени встречаются записи: работа прекращена из-за мошки. Не из-за шторма, не из-за мороза, из-за насекомого весом меньше миллиграмма. Есть задокументированные случаи, когда люди в панике уходили с маршрута, опытные, подготовленные люди, просто потому что не могли больше терпеть. Это не слабость, это физиология. Непрерывное болевое раздражение от тысяч одновременных укусов – это стресс-реакция, которую организм воспринимает как угрозу. Адреналин, кортизол, желание немедленно бежать. Древний инстинкт, который мошка запускает безошибочно. Интересно вот что. Этот же механизм работает у животных, но они справляются с ним иначе. Северный олень в период мошки меняет поведение кардинально. Перестает есть в обычное время. Перестает отдыхать на привычных местах. Постоянно движется, ищет ветер, ищет открытое пространство. Ученые, изучавшие GPS-треки оленей, обнаружили, в период пика мошки животные проходят в 1,5-2 раза больше, чем обычно. Не потому, что ищут корм, потому что движение – единственная защита. Энергия, потраченная на бегство от мошки – это энергия, не вложенная в накопление жира перед зимой. В годы с особенно высокой численностью мошки олени приходят к осени заметно худее. Зима становится тяжелее, смертность выше. Мошка влияет на выживаемость популяции северного оленя и через него на все, что от оленя зависит – волка, медведя, орла и коренные народы, чья жизнь веками строилась вокруг оленеводства. 2 миллиметра. Цепочка длиной в несколько видов и несколько культур. Осталось сказать главное, то, ради чего, честно говоря, весь этот разговор. В начале этого разговора было существо размером 2 миллиметра, которое убивает скот и лишает зрения миллионы людей. Враг, раздражитель, летний кошмар. Так мы с ним и жили, как с чем-то, от чего нужно защититься или избавиться. Но теперь картина другая. Это существо чистит реки, кормит рыбу, кормит птиц, опыляет арктические цветы, регулирует движение оленьих стад, участвует в углеродном цикле планеты и служит живым индикатором здоровья речных экосистем. Его личинка – один из самых точных тестов на чистоту воды, которые придумала эволюция. Его исчезновение из реки – сигнал тревоги точнее любого прибора. Мы потратили десятилетия и огромные деньги на то, чтобы его уничтожить. ДДТ над реками. Самолеты, опрыскивающие сотни километров русла. И каждый раз, когда мы думали, что победили, оказывалось, что сломали что-то еще. Рыбу, птиц, цепочку, которую не замечали, пока она не оборвалась. Знаете, что меня в этой истории остановило больше всего? Не африканская слепота и не сибирские стада. Вот что. Личинка мошки живет только в чистой воде. Значит, там, где мошка есть, там хорошо.
там река жива. И когда человек жалуется на мошку над чистой рекой, он, сам того не зная, жалуется на признак того, что эта река еще не убита. Это не повод радоваться укусам, но это повод думать иначе. Коренные народы Севера никогда не пытались уничтожить мошку. Они находили продуваемые места, жгли дымокуры, двигали стада, жили рядом. Не потому, что были беспомощны, потому что понимали, это часть системы, в которой они тоже часть, ни хозяева, ни жертвы. Просто еще один вид в той же реке. Мы разучились так думать. И каждый раз, когда пытаемся решить какую-нибудь мошку раз и навсегда, платим за это чем-то, чего не ожидали потерять. Напишите в комментариях, изменилось ли ваше отношение к этому существу. Или мошка для вас так и осталась просто летним раздражителем. Мне правда интересно. Подписывайтесь на канал «Живая природа». Ставьте лайк, если это видео было для вас. До следующего выпуска.